Привет, друзья! Вот и со мной это случилось. Вышел из строя мой объектив Nikon 18200 с оптическим стабилизатором. Вот, на днях я заметил, что при включении стабилизатора изображение дико дергается, прыгает. Вот, а сейчас и вовсе не наблюдается работа, какой-либо эффект от включения-выключения оптического стабилизатора. Вот. Ну, в общем-то, объектив фокусируется вроде бы как, да? Бывают и промахи, конечно, но в общем-то фокусируется. А вот оптический стабилизатор вообще себя никак не проявляет в любых режимах. Вот. Ни характерного шума работы, ни стабилизации изображения, ничего не наблюдается. Вот. Соответственно, погуглив на форумах, выявил, что есть у этих объективов болезнь. Рвется шлейф, который идет к системе стабилизации, которая вот здесь вот в верхней части находится. И, соответственно, кроме как разобрать и заменить этот шлейф, либо его отремонтировать, никак восстановить работу стабилизатора не получится. Вот. Ну вот, будем пробовать разбирать этот объектив заодно. Если все нормально пройдет, засниму это все на видео, и может быть кому-то впоследствии пригодится как мануал по разборке объектива Nikkor 18200. Вот. Ну что ж, приступим.